Долго мониторили, кому пойти, чтобы сделали скважину, отремонтировали. Потому что первая скважина была сделана с нарушением технологии, так, мягко говоря. Вот, нашли ребята этих, фирма надежная, делают все четко, все классно. Стоял рядом, не отходил, смотрел, как это делается. Руки отрастут откуда надо. Вот. Все вопросы решаемы, договариваться можно. В общем, рекомендую всем обращаться именно сюда, а не к кому-либо, потому что какой-то у нас век начался, все обманывают, все делают не то, что нужно. Эти ребята честные. Спасибо.